И вот колечко. Ну шо, Шукаем дальше. А у меня есть еще одна находочка. Сейчас будем бивать все вон за монеткой. 20 копеечек. Наверное, 60 Перший год. Как всегда. Да, 20 коп 60 паршей год. Такие вот монетосик. Шо? Шукаем дальше. Так, друзья, на том месте я закончил, находки, які были, вы все бачили. переехал теперь на другое место, на рулю на отаку. Такая вот роля. повсюду, Глини тут тоже немного есть царской. У они з такой вот ямочки уже. Выдала пару находочку, Сейчас будем думать, что у нас за находочка Калайчик Одна друга копеечки Да Одна друга копеечки 1899 год Такая вот находочка Ну что Шукаем дальше Встала еще одна находочка. Походу закривочку на люльку. Да, такая вот была закрывочка на люльку. Але вона трошечки похнута. Да вот находочка. Шо? Шукаем дальше. вообще еще один сигнальчик. Вообще, глубоко было такая вот штукенция. С визеруночками. Что такие, что-то непонятно, куда-то вставлялось. Такая штучка с визеруночками. Тебя... Что-то куда-то так стажалось Хорошо, шукаем дальше А мне дало еще одну находочку Сейчас буду в вот штучка с резьбой Какая вот находочка еще одна лодка на лыбах покупал у такая вот монеточка сейчас потом завивается что у нас за монетка ссср 20 копеечек 45 год такая вот монеточка хорошо а шукаем дальше А такой вот ямочки. Дала такую вот находочку. Сейчас блин делается, что он монет Три копеечки, походу, ранний совет. Двадцать шестый год. Такая вот монетосинка. Ну что, шукаем дальше. А мне дало ще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что он такие. Ну, на вот что хочешь. медный колечко. Что? дальше? Да, мне есть такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас это делается, чтобы мы такие. Походу колечко. Кто-то оклепал, но не доклепал. Походу серебряшечка. еще что тяжелое алюминий легенький, тяжелый. Да, такие вот серебряные колечки. Монеты тут офигачил. Колечко так и хотел сделать, но не доделал. Такая вот находочка. Копаем дальше. Ну, не дал вообще одну находочку. Так вот для вам монеточка. Трояк, походу. Совет. Три копеечки сорок шестого года. находочка ну шо? шукаем дальше а мне дал вообще одну находочку с такой вот ямочки сейчас будем дивиться что он за находочка ходу пуговец такие вот чё ты не похожа Что? дальше? А мне дал вообще одну находочку, сейчас будем видеть, мне дало еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что оно за монетка Я еще трошки похожу. Поздние советы какие-то. Угу. Да, поздние советы. Такая вот находочка. Я еще трохи похожу. Темнить начинали. Какие будут находки. В конце видео все покажу. Камера не знаю, что сейчас снимать будучи, или нет. Что же мне, Что, шукаем дальше. Ну что, подобьем и то нашего копа, что-то трохи накопали. Копали я на выбитых местах. Трохи накопал. Трохи царьков, трохи советов, трохи всяких поприкушек такие вот все А вотер все по порядочку такую вот штучку нашел понятно от чего такие вот колесики такие две штучки одна и другая Вот штучку. Что-то закручивалось от латоны еще невели. Такая вот находочка. Такая вот находочка была. Закрывочка от люльки. пугается такая вот. непонятно что и непонятно что. Вот пенчик, такие вот с витком цепочки такие вот то ли вот колокольчик то ли поздно я чего штучка такая вот такая вот штучка Так... Таких вот два колечка. Так. Таких вот 2 монетки. 15 и 20 куб 60 большого. 10 коп, 61-го, вот, убыто, трояк, 15 копеечек, 46-го года, 3 копеечки, 26-го года, 20 копеечек, 45 -го года, копеечек 53 -го года. Так. 3 копеечки 46 -го года. 3 копеечки 46 -го года. 3 копеечки 50 -го года. Две копеечки 37 -го года. И вот царек полностью лысый. Так, копеечка 1818 года. Такая вот находочка. Так, копеечка 1821 года. Так, одна друга копеечки 1909 года. Вот находочка. Одна вот другая копеечки 1899 -го года. Одна копеечка Николая Первого. Вот находочка. Все интересная находочка. Пять грошей сторона нормально другая чуть подоставше 1923 года так серебряные колечко такие вот из монеты то торобыл да не доробил вот колечки ну и печальку сохрана обалденный але погнута. 10 копеечек, серебряшечка. 1823 года. Такие вот монетосик. Так. Ну, что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и побачимось на следующем корпе.